Меня зовут Лера, я учусь в 54-й школе. Сегодня мы узнали много интересного, какие продукты полезны для употребления. Какие? Фрукты, овощи, свежие, воду и много плохих продуктов, которые нельзя употреблять. А какие продукты нельзя употреблять? Чипсы полезные? Нет. А Кока-Кола? Кока-Кола тоже нет. Лера, а как часто ты употребляешь чипсы и кока-колу? Ну, честно говоря, очень редко. Свою безопасность возьмите перчатки и оденьте на руки. Пока вы одеваете перчатки на руки, всегда можно поинтересоваться, что произошло и в сознании или тот, кто перед вами лежит в парке на асфальте це захід до Всесвітнього дня здоров'я у школі №67 67 Солом'янського району. З вами була Ярослава Золочко, журналіст вечірнього Києва.